Снимательный комментар ассистента головного тренера ПФК Сумы Александра Леонидовича Мартюка. Добрый вечер, поздравляем вас с победой. Ну, наверное, на данный момент нашей команде тяжело бороться. Мы, наверное, в разных весовых категориях выступаем с Луцком, с Волынью. потому что, ну, наверное, 80-90% игроков команды не один десяток матчей провели в Премьер-лиге. А мы на данный момент потеряли еще четырех игроков за неделю без атаки играли двух нападающих. В прошлой игре был травмирован Яворский. И за два дня до игры Ростислав Тарануха. Да, сдержали мы первый штурм команды. Было задание усмирить команду Волынь. Вроде бы удержались, но нужно было контратаковать. А контратаковать нам не получилось. Не хватило игроков атаки. Не усилить не получилось игру. Но что сделать, ничего страшного, будем двигаться, будем работать дальше. А Волынь Луцк с уверенной, хорошей победой. И, наверное, им нужно попадать в премьер-лигу. На данный момент сильней команды в премьер-лиге пока нет. Да, им нужно еще сыграться. Понятно, команда новая, формируется. Но она приятно удивляет своей игрой. Прошу запитание. А, такая э... Отсутствие, можно сказать, большой количества запасных игроков, это все-таки эпидемия травм? Чи, возможно, мы два игрока покинули команду в поисках лучших команд, лучшей жизни этой футбольной, и два игрока травмировались. На данный момент еще идет формирование команды, еще тех, кого хотели бы мы видеть в команде, они к нам не идут. А те, кто хотят идти, нам как бы не подходят. Вот такая ситуация на данный момент я думаю сохранить команду то что творится сейчас в украинском футболе команды просто погибают ну и мы надеемся что команда в суммах останется пока она дай бог чтобы жила спасибо спасибо